И я вас упокою, кажа Бога. Ведаем, что коли открыется, мы будем подобны до Его, тому что убачим Его таким, яким Он есть. И кожен, хто має такую надею на Його, робить себе безганним, як Йон есть безганний. Это Слово Божие. За нами, як у небі, так і на землі. Хліба нашого повсякденного дай нам dzisiaj і odpuść нам наші вини, яко і ми odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na С Тобой благословенный ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. О, она ж была запалившая, а я